Верховный вождь и воевода, архистра сих небесных сил и человеческого рода, заступник теплый Михаил, завета Божьего хранитель и для враждующих духов, гроза и пламенный воитель, и князь всех ангельских чинов. К тебе страдаческой душою от смут житейских я пою, и с умилительной слезою таинник Божий говорю. Ты видишь жалкие растраты безумных всех моих даров, мне данным духом благодати и брань со мной моих врагов. Враги теснят меня их пленом, и я всю жизнь мою томлюсь, и скромно в чувстве утешенном тебе, архангел, я молюсь. Ты видишь, ангел, враг лукавый, меня в пути житейской смял, и я светильник вечной славы во тьме духовной потерял. Тебе молюсь я в сокрушении бесплотных сил архистратих, меня храни ты от падения везде во всех путях моих. Когда ж призыв от жизни пленной заслышу я, и час пробьет душе моей грехом растленной, тогда ты будешь жизни свет. Свети ей к небу путь воздушный, полки враждебные разбей, освободись темницы душной и неистлевающих цепей. О, дай мне зреть рай желанный, пусть сам к нему вожатый мой, и света славы трясьяной меня, мой ангел, удостой, и света славы трясьяной меня, мой ангел, удостой.